Boy Young Channel. Всем привет! Вы снова на канале Boy Young Channel. Привет! Мы рады вас видеть на нашем канале. И сегодня у нас челлендж! Что-нибудь вкусненькое? Я уже от нетерпения сгораю. Нет. Как Не нет? вкусненькая. Пицца? Нет. Шейки? Нет. Может быть, какие-то конфеты гадостные, негадостные? Нет. А что тогда? Кто-то недавно говорил, что слаймы это слишком по-девчачьи. И это очень просто и легко. Слайм! Да? Я! Там сейчас на раз-два. Ты знаешь, как слайм переводится с голландского? Нет. Как сопли. И что, мы сейчас их будем делать? Да. Так что я сейчас проверю, как это легко и просто. Там и на раз-два. Для нас нет никаких сложностей. Легко. А зачем две тарелки? Потому что у нас челлендж непростой. А челлендж будет телепатия. Боже, опять. Не опять, а снова. Поэтому, ребята, вам нужно будет, помимо того, что делать слайм, вы еще должны будете угадать и заработать каждый балл. О, я так и не понял. А зачем две тарелки? Потому что вам нужно будет выбрать только одну тарелку. Кому-то одному, а второй должен угадать, кто какую тарелочку выбрал. И так дальше продолжение. Кто угадывает, а кто выбирает? Давай я буду угадывать. Давай на камень, ножницы, бумага. Кто выиграет, тот и будет выбирать себе тарелку, а второй будет угадывать, что Давай. выбрал. Хочу проиграть. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Давай. Ну что? Давай, выбирай, я угадываю. Если что, я не вижу, что там выбирать. Ну хорошо, давай. Папа уже выбрал. Итак, раз, два, три. Ян угадал, так что Яну 1 балл. А мне что? Ты ничего, потому что ты выбирал. А Ян угадывал. Хорошо. Если бы я проиграл, у тебя был плюс балл. С тарелочки мы определились. Итак, следующий раунд. Я так понимаю, что нужно выбирать теперь клей нам будет. Ну что, Ян? Давай. Кто выигрывает, тот и выбирает, а другой угадывает. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Раз, два, три. Я выиграл. Раз, два, Стой, три. Ладно. Ян заработал 2 балл. Так, я А чувствую, папа что... поспешил просто. Ладно, давайте выливаем, я так понимаю. Ну Правильно? давайте, выливайте клей. Вот сейчас и посмотрим, насколько это легко. А у меня сопли свисают. Ой. Ой. Фу. Все. Поехали. Какие звуки. Я, что ты там хрюкаешь, как хрюшка? Это не я. Я, конечно, а кто это? У меня тут даже шарик появился. У него уже слайм, все. Следующий раунд. У Яна 2 балла, у папки пока ни одного. Так легко. А это что, тоже надо добавлять? Пенка Да, для это бритья? 3-й раунд, поэтому, пожалуйста, эти ингредиенты нужно какой-то один выбрать. Шампунь. И это что? Надеюсь, он черный хотя бы. Это паста. Ну хорошо, Ян, давай. Давай. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Так. Я выбираю. Ну, давай. Так, что же мне выбрать? Что он там уже делает? Это у нас не челлендж, что быстрее появиться. Что, серьезно? Да. Папа, ты сейчас Еще не Не хватает. подглядывай, я сейчас буду выбирать. Кока-колы. Ладно. Я сейчас Так, буду выбирать, я выбрал. Так, Ян выбрал. Поэтому сейчас... Пересылайте мысли. Раз, два, три. Эх. Ну что, ребята, У меня еще наливайте. бутылочка. Круто.
Все? Это все? Вот. Ой. Так. Перемешивайте. Какой он густой. Тянучий. И тянучий должен быть. Не Ну не всё. хоть круг. Все перемешали? Ну да. Да. Давай. Следующий раунд. Я решила разнообразить и принесла клей цветной. О, я никогда И с такой не видел, блесточками. если честно. Его надо будет добавить Ну что тоже, я? чтобы получился красивый слайм. Давай. Суефа. Мгм. Я выбираю, ты угадывай. Что же выбрал папка? Что же выбрал папка? Папка уже выбрал, так что давай. Ставлю защиту, чтобы 3, 2, 1. Давай, папка, кто ты выбрал? Папке опять не достался балл. Я угадал. Волшебство какое-то. Теперь Ну что? добавляем. Давайте, добавляйте. Это реально клей? Да, это клей. Он с блесточками, видишь? Смотри, какой прикольный цвет у меня А получается. ну. Такой нежно-нежно-голубенький. Готовлю вам следующий раунд. У Яна 4 балла, у папки, к сожалению, ни одного. Я сейчас отыграюсь, подождишь. Это блесточки. У нас же скоро Новый год. Хочется уже праздничного настроения. Ага. Поэтому вам придется выбрать еще блесточки. Готов? Ну да, готов. Суефа. Папка выиграл. Теперь папа выбирает. Я готов, Ян, угадывай. 3, 2, поднимаем вверх. 2, 1. Размочили наконец-то. А у меня елочка. Белая, белая. Зеленая елочка. Ну Белая что, зеленая елочка. Выливаем? выливаем, высыпаем, Я наконец-то открыл всю вот эту пачку. засыпаем красоту. Ой, Какая красота у тебя? ну тут зеленая У меня есть. красота. Я точно челлендж. Ну что у Яна? У Яна красиво получается. Такой прям блестящий-блестящий. Ничего, Блестящая получится. красота. Сейчас выиграется. Так, ну что, Теперь придется стрелять. вы готовы? Да, Следующий раунд. да. И у нас здесь что? У нас здесь есть стеклянные шарики и звездочки. И звездочки. А что у папки? Стеклянные шарики и У звездочки. меня тоже звездочки, ой, такие классные. И шарики. Как бисеринки. Давай. Давай. Суефа. Суефа. Я выиграл, я выбираю. Ну, давай. Да тут уже можно... Сейчас. Папа! Не подглядывай. Я выбираю вот это. Сканирую. Что там выбрал Янчик? Блокирую! Сканирую. Блокирую! Давай, Ян. Раз, Два, два, три. 5-1. 5-1. Папка плохо посылал эмоции. Ура! Сделаем красочно. У меня звездопад. И что у Яна с бусинками? Ну, мне реально очень новогодний, смотрите. Да. А у меня, посмотри, аж не хочется перемешивать. Смотри, как классно. Вообще красота какая у папы. Ну что, понеслось. Перемешиваешь. Жалко прям, что ты перемешиваешь. Ян, Джингл поближе. белл, джингл белл, джингл Да, у Яна белл. красивее с блесточками. Ну что, следующий раунд вы уже рассмотрели, я так понимаю. Тут у нас Да. снежинки. У нас Джингл белл. И какие-то не Пайетки, как снег белый. И у нас Маленькие. еще снежинки, красивые снежинки. Суефа. Суефа. Я выиграл. Выбирай давай. Я выберу, наверное... Папа, давай, на 3, 2, 1. Сейчас, подожди, Ян. Надо сосредоточиться. Сейчас, не, подожди. Да, давай. Ну что, Давай, да, на 3, все, 2, 1. я готов. 3, Я сделал другой 2, выбор. 1. Это был правильный выбор! Резко передумал. Ладно. Да. Чувствую, что не выиграть мне в этот раз. Остается Конечно. одно, что слайм получится хорошим. У меня уши. Боже, как красиво все блестит. У меня какой-то снежиночный слайм. Если у вас не получится, чтобы он был густой, красивый, я вам потом помогу. Есть маленькая подсказочка. Вау, папа розовый!
тебя розовый получился? Да, папа, розовый Я не знаю почему, представляешь? Что тут Да, розовый розового? слайм. Вот это розовая пена была. Ну вот. Был зеленый, стал розовый. А это что, такое должно получиться? Ну вообще да. Папа рука как биксер. Яна, ты что у тебя? У меня У тебя плохо, да? придется использовать сгуститель. Ян, вот это вот загуститель, поэтому его надо будет чуть-чуть. Теперь вымешиваем. Ну, пробуй. О, смотри, как пошло. Давай, давай, вымешивай, хорошо. О, да. А я пойдем посмотрю, что там у папки. Посмотри, у папки уже красота. Смотри, какой резиновый, классный. О, да! Что, Смотрите! Ну, Янчик, Почти. тебе еще далеко до папки, так что давай. Старайся, вымешивай. Его надо хорошо вымешивать. Надо, чтобы написали девчонки в комментариях, кто часто делает слаймы, как наши мальчишки справились с этим заданием. Звездочки я уже все растерял. А я и бисер свой потерял. Сам сижу, как новогодняя елка. Зато мы справились. О, да это слайм. И пускай никто не скажет теперь, что слайм это сложно даже для мальчишек. Вот так вот, бе-бе-бе. Ну что, Ян, тебе понравилось? Да, прикольно. Буду Да? ходить в школе продавать. Я ну что продавать? Коммерсант. Напишите, чей слайм вам больше нравится. Мой! Или мой новогодний Jingle Bell. Ну что, будем прощаться тогда? Делитесь этим видео, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.